Здравствуйте! Давно у меня не было видео про контактную сварку, и в этом видео будет немножко теории. Будет измерение тока в контактной сварке. Это довольно специфические измерения, но тем не менее это очень интересно. Для измерения будет использоваться вот такой вот мультиметр Holdpeak HP 870N. Чем он специфичен? Почему я его купил? У него есть измерение тока бесконтактным методом клещами 1000 ампер, и реально он измеряет больше 1000 ампер, это во-первых. И во-вторых, у него есть измерение именно пиковых токов, не максимальных, а пиковых токов, и это как раз то, что нужно для измерения тока в контактной сварке. То есть я пробую варить ленту 0,2 на эту пластину, потом пробую варить ленту 0,2 на аккумулятор, на плюсовой минусовой вывод, смотрю, какие при этом идут токи. Ну и зависимость тока от расстояния между точками, от времени на таймере контактной сварки и так далее. То есть от чего и как зависит контактная сварка. Так, если что, клещи я покупал на Алиэкспрессе, ссылка будет в описании, стоили они около $35. Клещи умеют все, измерять переменку, постоянку, частоту, емкость, пищалка, температуру, максимальную, минимальную, ну, короче, даже подсветка есть, по-моему. Ну, за $35 классная штука. И они измеряют и максимальный, и пиковый ток 1000 ампер, и постоянка, и переменка, и даже есть пиковый ток. То есть ток для измерения запуска моторов. Вообще это так применяется. Так, поехали. У нас есть лента. Толщина где-то 0,6 мм. Вот это вот основа. И ленточка обычная, металлическая, стальная, покрытая никелем. Это не чистый никель, обычная никелированная лента. Так, здесь трансформатор контактной сварки. Сейчас я его сюда немножко пододвину. В нем 5 витков 35 проволоки. То есть здесь видны 3 витка, там внутри 4-й виток. И вот это вот 5-й виток замкнутый. Обращаю внимание, что здесь именно 5 витков, а не как некоторые люди говорят, 4,5 витка. Вот это вот тоже виток. Хотя многие люди думают по-другому. Итак, цепляем токовые клещи на этот проводочек. Проводочки 3,5. Напряжение на выходе примерно 5 вольт. 4,7, по-моему. Так, стоит 0,199 на таймере. Я думаю, этого будет маловато, но попробуем начать так. Так, полетели искры. Что видим на токовых клещах? Ну вот, ток InRush 700 ампер. Вот примерно такие нормальные токи при контактной сварке. Так, сбрасываем показания. InRush стоит. Попробуем приварить вторую точку. Расстояние между точками примерно 4 мм. Лента 0,2 и ширина ее, по-моему, 8 мм. Так, ток 722. Ток стал немножко больше. Сбрасываю. Третья пара точек. 699. То есть вы видите повторяемость результатов. Ток примерно по 700. Это расстояние между точками примерно 4 мм. Так, ну и попробую расстояние между точками уменьшить. Поставлю электроды поближе. Максимально близко, сколько можно. Чтобы они не замыкались, но все же варили. Так, 637. Ток стал меньше. Снова ставлю близко электроды. Так, и нужно сбросить. Ток 700. Хорошо, возьмем расстояние побольше. Снова сбросил InRush. Возьму расстояние между точками сантиметра 2. Ток 640. То есть при таймере 1,99
малое расстояние, большое расстояние между точками. В принципе, это мало зависит от расстояния между точками. Так, вот такая вот сварка. То есть 3 пары точек на расстоянии миллиметра 4, потом я варил ближе, потом я сварил вот так вот на расстоянии сантиметра 2, токи примерно по 700. Как это все приварилось? Что там держится? Попробую оторвать. Когда я отрывал никелевую пластину с аккумуляторов, подготавливал, то немножко повредил себе палец. Поэтому палец успешно заизолирован. Так, пробуем оторвать. Ну вот, отрывается первая точка. Приближу немножко. То есть она вроде бы приварилась, но след остается на ней не очень. Хотя отверстие сквозное. Так, следующие точки. Ну, точки сварки не очень большие. Следы сварки небольшие. Так, ладно, отрываем всю эту ленту. Вот так вот выглядит пластина после сварки. То есть точки сварки маленькие. Вот так выглядит лента после сварки. В принципе, сквозные отверстия есть, но хотелось бы большего. Так, поэтому ставлю 2 импульса. Так, хочу 2. 2,99. И попробую варить на этой же пластине. Наверное, зайду. Вот буду варить с обратной стороны. Ну и, соответственно, посмотрим, как изменится ток. Снова сбросил токовые клещи. Поехали варить дальше. Так, первая пара импульсов. Вот, уже ток 888 ампер. Берем вторую пару точек. $857. Так, что еще можно сделать? Пробую поставить электроды близко. 874. То же самое, в принципе, от расстояния между электродами ток сильно не зависит. То есть ток примерно 870, 880, в общем, под 900 ампер. Хорошо, это я дал 2,99. Посмотрим, как отрывается эта пластина. Ну вот. Так, приближу немножко. Уже следы сварки более большие. Пятаки контакта сварки, как это называется, ядро сварки, по-моему, остаются более большие. И более большие отверстия или, скорее всего, дырки в этой ленте. Ну, то есть, проще говоря, варится лучше. Из ленты вырываются более большие куски. Вот так вот варит с мясом. И самое интересное, что один электрод варит почему-то лучше, а второй варит хуже. Первый раз такое заметил на своей сварке. То есть слева и вырвано с мясом больше, и дырки больше. Так, хорошо. Уже интересно. Токи примерно 870-880. Если я задам, к примеру, в принципе, такое качество сварки меня устраивает. Если я задам, к примеру, 0,4. Пускай будет 0,4. Клещи сброшены. Посмотрим, увеличится ли ток дальше. Так, ленту придавил. Уже приваривает значительно сильнее. Ток 947. Ну, ток значительно не увеличился. Сбрасываю. $949. Ток немножко поднялся, но сильно он не увеличился. Ну и здесь уже на картоне появились немножко следы потемнения, следы прожига. И они появились на обратной стороне металла. Ну, это избыточная мощность.
Это избыточная выдержка. В принципе, на 0,299 нормально варит. Вот. И отрывается это все. Отрывается это уже совсем вот так вот с мясом. Совсем. В общем, пластина рвется как бумага. Как-то вот так. Хорошо. Токи получилось где-то около 800 ампер, допустим, при таких параметрах. Но это я варю на толстое основание. То есть это металл толщиной 0,6 мм. Что будет, если варить в реальных условиях, если варить на аккумулятор? Потому что на аккумуляторе толщина металла другая. Здесь толщина металла примерно 0,3, боковина примерно 0,2. И здесь металл немножко потолще. Посмотрим, какой будет ток и какие параметры при сварке на аккумулятор. Так, чтобы поставить аккумулятор, я использую вот такие вот ячейки. Это, конечно, временная мера. Мне тут изготовили вот такой вот держатель для аккумуляторов. Но сюда влезает, то есть сюда держится минимум 3 на 3. А мне нужно сварить, мне нужно держать один аккумулятор. Поэтому это как-нибудь в следующий раз. Это такая копия держателя аккумуляторов с Алиэкспресса. Там они стоят почему-то диких денег. Так, возьмем пока вот этот аккумулятор, сбрасываем параметры. Чтоб не прожечь аккумулятор, я ставлю 0,199 для начала. Накидываю ленточку. Аккумуляторы мертвые. Там напряжение, по-моему, 0,3 вольта, так что за них можно не опасаться. И снимая ленту с этого аккумулятора, я продырявил свой большой палец. Так, поехали. Параметры стоят, сброшено. «647». Ток немножко меньше, чем был на толстом основании. Так, стрельну еще пару точек. Сбрасываем. 705. Вторая точка немножко больше по току, чем первая. Так, и посмотрим, как держится лента. Ну, лента держится не очень. Потому что 0,199. Так, хорошо. Возьмем 0,299. Обычно я аккумуляторы варю на таких параметрах. 0,199. Вот на этой ленте был ток побольше. По-моему, был 770, во-первых. Во-вторых, на этой ленте уже нормально приварилась эта лента. Она более-менее держалась. Здесь она уже держится меньше, хуже. И ток уже другой. Ток меньше. Я думаю, это потому, что здесь металл тоньше. И поэтому металл подложки тоньше. И ток через него проходит хуже. Потому что, соответственно, сопротивление перехода получается больше. Так, не забыть сбрасывать показания. Пробую 0,299. Ну вот, уже ток 880. Первая пара точек. — 882. Ток совершенно одинаковый. Так, это отвалилось. Ну, вроде бы приваривается, но как-то не очень хорошо. Возможно, на поверхности остались старые точки, и поэтому приваривается плохо. Так,
Поехали на обратную поверхность, на минусовую поверхность аккумулятора. Параметры 2,99, 2 импульса. Токовый клещ сбросил и смотрим, что происходит. Ток 890. $886. Ну и для пробы возьму пошире, то есть возьму вот на эти крайние точки максимально широко, сколько я могу взять на этот аккумулятор. 857. Ну, в принципе, ток упал, но не намного. Ну и пробую оторвать. Ну, как-то приваривается значительно хуже. Или ставить 3,99 сюда. Но для ленты 0,2 это кажется очень много. Или просто мне нужно затачивать электроды. Потому что эти электроды уже значительно затупились. Так, что еще можно показать? Все же я не могу оставить то, что лента так приваривается плохо. Поэтому я заточил электроды и посмотрим, что поменяется. Та же самая лента, тот же самый аккумулятор. Ну и посмотрим, может быть поменяется ток и поменяется качество сварки. Ну и параметры 0,299, как видите. Сварочная точка должна стать меньше. И должно стать меньше сварочное пятно и больше плотность тока. Ток 874, но я думаю, что этот ток теперь протекает через меньшие каналы. Блин, приваривается все равно плохо. Обычно на 2,99 приваривается хорошо. Ну, возможно, это китайские аккумуляторы. Говорят, что китайские аккумуляторы привариваются из рук вон плохо. Поставлю 3,99. $924, ток немножко больше. Ну и все равно они отлипают. Ну, как видите, к металлической пластине приваривается отлично даже на 0,2. К этим аккумуляторам почему-то не приваривается даже на 0,3. Значит, легенда о китайских аккумуляторах, которым что-то сложно приварить, это не легенда, это действительность. Ну и напоследок, я думаю, нужно проверить ток короткого замыкания в режиме InRush. Мне самому интересно, сколько будет ток короткого замыкания на этой сварке. Я уже проверял, по-моему, в простом режиме. Ну и посмотрим, сколько он даст в импульсе. Я наставлю также 2,99. То есть просто замыкаю вторичку болтом и смотрю, какой будет ток короткого замыкания. Так, такие вот брутальные крокодильчики советские мне привезли. Очень удобно. Ну что, проверяем. Ну вот, то, что я говорил. Ток 1169. Попробуем еще раз. 1158. Так, если я поставлю 0,1. 955. То есть при уменьшении на 0,1 ток немножко падает. Поставлю 0,4. 1200. Все, это максимальная мощность этой сварки. Большего тока она не выдаст. Ну и чем будут хуже электроды, чем будут хуже соединения между электродами и вторичкой, тем будет уменьшаться ток. От этого значения 1200.
Ну, в общем-то, как-то так. Что еще я могу сказать? Еще в планах есть протестировать разные электроды с Алиэкспресса. То есть электроды алюминиевая медь какая-то. Вот электрод 3 на 100 с Алиэкспресса. Вот такие вот довольно популярные там. Есть электродики, тоже алюминиевая медь с другого магазина, немножко покороче. Есть электроды от многим известного Геннадия Збукера с Украины, который делает неплохие ручки контактной сварки. Вот эти электродики я уже зарядил в эту ручку и попробуем также, как они варят, насколько они варят лучше, чем обычные медные электроды, насколько они долговечнее, то есть насколько они медленнее прогорают, как они меньше прилипают или прилипают они больше, потому что с китайской бериллиевой бронзой я уже обжегся. Это как бы бронза циркониевая, специальная с советских запасов, как говорит Геннадий Збукер. Так что, как говорится, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующие видео. Ставьте лайки. Если это видео про токи контактной сварки было полезно, поделитесь им. До следующих видео. До свидания.